Всем привет, друзья, коллеги! Сегодня понедельник. Мы приехали на работу. Сегодня 10 октября. Вот. То, что я говорил, что у нас в субботу вышла проблема с трубой, да, я оказался прав. Мы вчера что сделали? Мы просто выняли эту трубу и вставили новую, потому что на той трубе были две мамы. Вот. А здесь есть у нас мама и папа. Сегодня мы ее поставим. Вот ее не видно, но как мы это сделаем, я это все покажу. Привезли также вентиляционную решетку с жалюзями. Это будет ставиться наперед, чтобы регулировать подачу воздуха в зал и в соседние комнаты. Вот. То, что мы сегодня работаем, сегодня понедельник, хороший день, хоть и пасмурно, все. Но мы сейчас поставили трубу, она все равно не подошла у нас. Пришлось опять внутреннюю гильзу вынимать, и хорошо, что мы заказали одну лишнюю гильзу, обычную, без сэндвича. Вот ее мы вставили, и все у нас получилось. Сверху сделали временную гидроизоляцию, потому что капает дождь. А сейчас Эдик будет разжигать камин. Поставили там зуб, вот эту перекрывающую планку, ее пока не видно, ну только часть. Но сейчас она и разгорится, и будет видно. Ну вот у нас получилось, мы растопили, видите сами, тяга идет хорошая, даже на улице идет дождь. Вот сейчас вам покажу, если камера снимет. Ну вот видно, что все мокрое, вот идет дождик. Вот видите, сами капает с крыши. Ну, у нас все получилось. Сейчас мы еще проверим, что все в порядке было. Вот. И можно потихоньку нам греться там. Парни там на крыше мокнут, там сейчас холодно на крыше. Мы тут с Эдиком греемся. Нам хорошо. Работает камин. Потихоньку разгорается. Но мы рады, что у нас все получилось, хоть с некоторыми трудностями, но мы с этой задачей справились. Вот. Разгорается хорошо. Уже слышно, гул идет, значит, все в порядке будет. Вот. Вот видите, тот зуб, про который я говорил, он отбивает, чтобы пламя напрямую не шло в трубу, а растекалось по топке, и все в порядке было. Мне звонит телефон, надо ответить. Наш камин разгорелся, Эдик уже чай пьет. Вот. Да, потому что мы немного промучились. Кто-то скажет, что мы и неправильно ставили, но это просто дело в том, что все от разного производителя, и у каждого свои допуски на замеры и посадку. Вот, видите, как он красивенько горит камин. Вот. Но все равно, когда я думаю, что он будет открываться, он все равно немножко будет подымить. Ну давайте сейчас мы это проверим. Так, подымем эту сверху эту каракатицу. Нам еще надо просто купить два болта. Вот, здесь два поставить на поджим, и здесь. Я их просто использовал на поднятие этого держателя, который держит ручку шибера. Вот, он немножко мешает, вот, но здесь, когда все станет хорошо, он будет отлично. Вот, сейчас мы аккуратненько поднимем, вот так. Вот. Смотрите, мы сейчас открываем. Ну, видите, дыма нету, значит все в порядке. Все работает. Вот, дым слизной стенки. Сейчас вот появляется конденсат на стенках, потому что чугун напитал себя влагу, а при нагревании вот, он ее теряет. Сейчас все просохнет, все будет нормально. Так, ну нам еще осталось здесь сделать перемычку и снять размеры со всех полок. Как это мы будем делать, мы это все снимем. Вот сейчас я вышел на улицу.
Вот, видите, дым с трубы идет на улице дождь, я немножко ладонью прикрываю объектив камеры. А парни стараются, видите, даже в непогоду делают крышу. Вот, мы поставили трубу и видите, сами дымят. Парни молодцы по этому поводу, трудятся, стараются. Ну а мы пойдем в дом делать нашу перемычку. Мы берем огнеупорный герметик, вот, проселим здесь отверстие перфоратором и отверстие заполняем герметиком. Вот. Выдавливаем его. Так, аккуратно. И во второе. Полностью запаковываем его. И потом сюда будем ставить этот профиль. Вот профиль. И в него включатся морезы. Герметик высохнет в отверстии, и все будет хорошо. Потому что если вставить дюбель железный, он может нам порвать вкладку, и будет как бы трещина. Это не есть хорошо. А если на герметике где-то оно треснет, он будет держать, и все в порядке будет. Все. Еще раз всем привет. Вот, мы уже здесь сделали перемычку с минерита. Вот. Сделали размеры под наш карниз, под две гранитных плиты. Одна ляжет на наш карниз, вторая здесь. Здесь будут у нас деревянные полочки. Также сколько нам нужно камня. Вот и все. А завтра мы поедем критику на квартиру. Надо будет привезти горячую холодную воду, так как скоро у него свадьба. Это надо нам учесть, и то, что нам надо и помимо нашей работы еще делать одну работу. Вот. Ну все, завтра снимем, покажем, что мы делаем. Всем привет! Сегодня вторник. Мы сегодня будем с сантехниками. Вот. Мы приехали к Эдику на квартиру проводить ему горячую холодную воду. Также повесим полотенцесушитель. Вот он будет там вот, здесь он висеть, вот, на этой части. Из этих труб вот у нас выходы идти. Вот. И вот от этим краном регулируется сама подача. Вот из этих тоже у нас будет выходить горячая вода и холодная вода. Сверху у нас повесится бойлер, и это все будет зашиваться в коробе. Вот. И вот эту всю аппаратурку нам надо будет упаковать. Если мы сегодня не успеем, вот, может еще когда после работы приедем вечером. Вот. Здесь у нас будет умывальник, здесь у нас туалет будет стоять. Вот. Дальше труба пошла сквозь стенку, будет стиральная машина. Там кухня. На кухне повесим фильтр для очистки питьевой воды. Вот, чтобы было все в порядке и хорошо. Также вот наш бойлер. Фирма хорошая, Атлантик. Вот. Считай, 3 года гарантии на 15 литров. И его вешаем на случай отключения горячей воды. Вот. Система простая. И также здесь будет у нас душ стоять в этом углу. Вот, будем проводить. Вот. Ну и как мы сделаем, вот что мы сделаем. Сниму вечером и покажу. Вот такие у нас печные строительные будни. Мы уже на сегодня закончили, уже где-то около 7 часов вечера. Вот, мы не сантехники, но мы кое-что мы сделали. Еще оставили на следующие вечера, может еще приедем. Мы сделали подсвещение под бойлер. Вот мы просто сюда его подвесили, уже регулировали высоту. Потом, как здесь сделается короб, сделается крепление для бойлера, все будет хорошо. Также опустили вниз трубы. Те трубы еще идут нам на кухню и на унитаз. Дальше трубы пошли на умывальник. Потом трубы пойдут на стиральную машину. И здесь уже на душ эта стенка. Вот. Эдику мы очертили все размеры, чтобы он и проштробился здесь. Также под сушилку. Вот здесь она будет вешаться полотенцесушитель, он тоже проштробит. Повесим, сделаем.
Вот, ну все, завтра мы поедем на объект. Я сниму и покажу. Все, пока. Всем привет, друзья, коллеги. Мы живем и работаем в городе Пинске. Это Республика Беларусь. Сегодня 12 октября. Мы приехали на новый объект, и наша задача установить двухстороннюю топку. Она получается с двумя дверцами, то бишь с той стороны и с этой. С той стороны будет зал, вот, чтобы видно было все. Вот. Здесь будет просто стенка и с выделкой под камни. Вот эти вот колонны. Еще снизу будет такой как бы парапет, и сверху типа полочки будет. Вот. Здесь клиент захотел что-то полукруг, сделать полукруг. А здесь будет деревянная такая полка, и здесь будет вешаться телевизор. А я сейчас покажу, что у нас тут на телефоне. Сейчас покажу. Вот такие фотографии. Вниз примерно будет такой, только вместо камня будет класться гранитная плита. Вот. И что-то такое. Из этих двух фотографий вот, мы что-то будем здесь делать. Так. Ну, сейчас спросим у Эзика, получится у нас что-то такое интересное сделать? Ну, попробуем. Да, мы будем пробовать. Я думаю, что все получится и как все сделаем. Еще один момент, мы здесь отделку делать и не будем, но как она сделается, вот, мы приедем с ним и все покажем. А еще такой момент, я хотел показать, вот, эта топка чистый французец, вот, я вам снимаю и показываю документы, вот, она еще идет без шибера. Мы заказали шибер, только он будет не чугунный, а из нержавейки. И с выпуском в эту сторону. Наш кузнец приварит такой пятачок, чтобы на саморезы прикрутить в короб. И также красивый, аккуратный шарик. Вот. Вечером или после обеда я сниму и покажу, что мы делаем. Сейчас мы делаем основание под наш камин. Спереди у нас будет полукруг, а сзади прямая стенка с рельефом. Вот, так вот. Чик, чик. Все, дальше. Ну, мы на сегодня закончили нашу работу, выложили основание. Сегодня первый день. Пока мы настроились на работу, мы где-то начали класть только после обеда. Пока все расчертили, сделали. Вот. Это мы сегодня так сделали. Положили где-то 3 ряда кирпича, боковую полочку будет, и здесь такая будет полочка длинная. Вот. Над ней будет стоять телевизор. Вот. А это задняя часть. Это задняя часть. Вот. Здесь получается будут как боковые эти колонны, потом такая тоже перемычка, 2 кирпича, и опускается вниз. Вот. А это на нашего Эдика уголок. Вот. Пока я делаю, то он пьет чай с медом. Вот это его мед собственный. Если кому-то надо, можете заказывать. Это вот его мед такой. Вот. С собственной пасеки. Вот. Ну все, как будем уже работать, я буду снимать завтра, показывать. Сегодня четверг, мы на сегодня закончили. Вот, сегодня поедем пораньше. Так как сделали уже основание, сделали такой полукруг, также положили квадратные трубы. Вот. Завтра будет праздник, мы только приедем сюда в субботу, поставим топку и тоже сюда поставим этот блок, который вы видели ранее, чтобы сквозь него проходила гофра, жаропрочная гофра. Вот. Она чем хороша? То, что она как обычная гофра, она и сгибается под разными углами. И то, что ее можно еще сплюснуть, потому что там труба кирпичная. Вот. И вход в нее получается с одной стороны узкий, а второй идет шире. Вот. Надо как бы ее туда вставить.
Вот. Замажем герметиком, чтобы все было в порядке. Ну, потом, как будем делать, я сниму, покажу. Все, до субботы. Всем привет, друзья, коллеги. Сегодня суббота, мы на сегодня закончили нашу работу. Завтра в воскресенье будем отдыхать. Вот. За сегодня мы установили чугунную топку. Как я говорил ранее, что мы ставим их на квадратные трубы размером 6 сантиметров и высота 4. Мы их заливаем раствором и в середину вставляем арматуру для прочности. Вот. И чем эти трубы хороши, то что мы их сразу делаем строго по горизонтали, вот, и сразу ставим топку. И также и в размер, чтобы было все точно. Берем обычную монтажку, так как топка тяжелая, мы просто ее и регулируем по осям, по центру и вот так, взад или вперед. Регулируем ее. Также выложили боковые стенки. Клиент попросил, чтобы они были более развернуты, чтобы был виден, чтобы было видно с фасада отделку, чтобы он казался более мощнее. Также выложили боковые такие вот полочки, тумбочки. То же самое здесь, как я видел, здесь ляжет такая красивая деревянная плита, и здесь будет телевизор. Также залили перемычки, усилили их арматурой, это обязательно. Вот. Лежит гофра, ждет своего часа. Так, и сейчас покажу, как выглядит камин зала. Вот так он выглядит. Вот, сверху тоже будет такое написание, как снизу порожек. Вот. Такая получается топочка. Здесь будет тоже закладываться утеплителем. И выход только будет справа и слева, так как это двухсторонняя топка. Здесь мы сделали чуть шире, вот, чтобы был проход для воздуха больше. И ставится утеплитель. Вот. Ждем с Минска, когда привезут нам сюда шибер. Вот. Также поставили модульный блок, сквозь который будет проходить гофра для пожара безопасности. Можно было сложить утеплителем, но решили сделать так. Для нас это будет более надежно. Вот. Такой получается каминчик. Как сделается, все будет классно. Ну все, всем пока, до новых встреч. Подписывайтесь на мой канал и заходите в мою группу в Одноклассниках. Печное дело.